пласт спортсменов, которые хотят больше возможностей для реализации своих и способностей, и умений, и амбиций. Собственно, почему я и взялся за это соревнование? Россия, я считаю, это одна из основных рыболовных держав, и спорт здесь должен быть соответствующим, на мой взгляд. Как сегодня у вас настроение? Боевое? Ну, главное, что проснулись. Да, проснулись. А что, были шансы не проснуться? Конечно, конкуренты не дремлют. Миш, как сегодня настроение? Хворост. Вчера ты замерз, что ты сегодня оделся? Сегодня оделся, ну, толку-то. Сегодня жарко будет. Ну, такой напутствие у нас сегодня. Ну, как же, подвиг, только подвиг требуется. Сразу подвиг с утра. По расписанию. Ну что ж, мы учтем обязательно. О, волну вил, вчера привез. Ну что, Ростов зажигает? Ростов сегодня будет запутывать следы, главное самим не запутаться. Сейчас ты будешь галсами уходить от преследования? Ну типа того. Но пойдем в другое место. А то скучно уже ловить время в одном и том же. Хоть там и ловится. Стоит ли уходить от хорошего? Взвешивание покажет. Вчера говорили, когда Владимир подплывает, расклевать начинает. Сейчас проверим. Да. Вот сегодня как глазили. Да, как подплывать, сразу прилетает. А вот там дальше кто стоит? Стоят. Мишка, Мишка, где твоя улыбка? Глеб Егорыч, в Сокольнике они рвутся. Слушай, вот они просто так стоять не будут, эти ребята. Не будут. Это ребята кому надо, ребята. Это всем ребятам, ребята. Ростовцы. Ростовчане. Интересно, сейчас что у них есть, как думаешь? Я думаю, что есть. 2 бершика, причем один такой на грани. 2 окуня и щучка. 5 рыб. А ты говорил, порожняком пойдем. Я не говорил, что порожняком. Я сказал, что ребята дадут стране угля. Лишь бы зачет, да? Лишь бы зачет. Есть! Гришка молодец! Это вчерашний счастливый, который ты запоел. Гришка молодец! Зачетно, зачетно, держи. Слушай, наверное, одни из первых, кто закрылся. Да. Так вот, я думаю. Да. Они могут и больше привезти.
Например, вчера господин Петерцов, вот сейчас 11:15. Вчера у Петерцова без 15:12 было 5 окуней. Есть, Андрюха! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Андрюха! Вот она! Ёпсель-мопсель! Я когда подсек, я все понял. Ах ты лапушка! Господи, спасибо тебе! Спасибо, ты услышал нас, спасибо! Передаваемое ощущение полета. Все незачетные, маленькие, а поклевок много, хорошо. Так что вот так вот. Ну, в итоге поклевки видели, рыбу в руках держали. Но незачетные все. Ну что, так бывает. Ну что, молодцы, у нас стабильность есть. Ну ничего, Углич, он такой, непокорный. Давай. Вот так. Товарищ ашуримисты, ну что, покажи. Я видел, за полловили целый день. Валерик! Что ты хочешь сказать в газете «Гудок» Рыболова? Я даже не знаю, на самом деле, мне кажется, Сашка уже все сказал. Ну, это известная история, да, как бы, что клюет вчера, завтра и у других. На другом берегу. На другом берегу, да. Зачетная книжка. Экипаж представляет к взвешиванию 2 экземпляра рыбы. Горевало всех принесет 0. Потому что по определению. Что значит по определению? По факту. Ну вот это вот да. Будем на следующий год обязательно. Не хотят идти, вот это да. Воды много, рельеф прекраснейший, а рыбы нет. Да опять кто-то там за хвост стягивает мою резинку. О! Зачет? Это как-то дергается неестественно. Опа. Да. Слушай, здесь хорошая рыба. Я поймал зачетного судочка. Хочу напомнить, что в мае этого года Александр Воробьев, один из представителей этого славного экипажа из города Санкт-Петербурга, стал чемпионом мира. Не просто чемпионом мира, а абсолютным чемпионом мира. Красота! Настолько был тяжелый вот этот этап, не совсем, по мне это заметно, уже физических сил не осталось даже вот так. Здесь сильнейшие спортсмены России. Люди не приехали просто ради галочки, люди приехали сюда за победой. Ну что, давайте на взвешивание, ребята. Не, подожди, там взвешивание идет. В общем, как и планировалось, интрига. Интрига — это тяжелая рыбалка. Да. Все просили хорошей погоды, получите. Ну, кто-то просит погоду, а мы просим. Валерка у нас просил рыбу. Ну, пожалуйста, и пожалуйста. Вот это получше. Держи ее, Андрюха, держи. Ты куда ты? Что ты? Тихо. Поднимай, поднимай, поднимай. Ко мне веди. Что ты делаешь? Чё, она брыкается, чё? Дай 5. Завершился третий этап. Финал турнира Лиги профессиональных рыболовов Pro Angler Sea. Третье место завоевал экипаж Петерцова Андрея и Живина Андрея. Второе место завоевал экипаж Воробьева Александра и Усова Сергея.
Победителями финала Pro Anglers League стали экипаж в составе Медведева Андрея и Киселева Валерия. Мы верили в вас. Мы старались. Мы старались. Ну да, у нас команда психологически совместимая. Я отдаю себе отчет, что здесь спортсмены гораздо, может быть, более высокого уровня, да? Более титулованные, более опытные. Поэтому нам, конечно, не просто. Но мы старались. После, да, постфактум можно тут теоретизировать, нужно сделать так и так. Не хватило. 34 грамм не хватило. Да. Лучшие рыболовы года. 3-е место. Экипаж Сергея Жданова и Константина Кудинова. Профессиональная рыболовная лига – это первое такое начинание в нашей стране. До этого спортсмены не могли зарабатывать деньги впрямую, им приходилось, ну, типа отчет о соревнованиях написал журнал, получил гонорар. То есть косвенно оправдывали свое выступление на больших соревнованиях. Сейчас стало гораздо проще, чему мы, конечно, несказанно рады. 2-е место в номинации «Лучшие рыболовы года» Шабалин Дмитрий и Евтисов Сергей. Как вот можно, поймав одну рыбку, оказаться в лидерах каких-то? Непонятно. Одно было сложно, одно сложно. Да, мы пришлось две поймать. Вы две поймали? Две поймали, да. Каждый по одной? И это нас как раз вывело. Да, вывело. Да, удивительно, что нам с таким улом удалось попасть в призы, но тем не менее. Зато в прошлый раз не удалось. Так что... Лучшими рыболовами 2012 года стали Древин Андрей и Петерцов Андрей. Ну деньги на что потратить? На здоровье. Профессиональный спорт, профессиональный подход, профессиональные увечья. Профессиональные увечья. А какие профессиональные увечья? Метровая волна, плыть надо. Ну это же не кролем плывешь. Нет, вы отрываетесь от чего-либо сантиметров на 20, потом приземляетесь, отрываетесь, приземляетесь, отрываетесь и приземляетесь. Деревянного, да? Да, и вот это происходит вот такое, и позвоночник начинает как-то немножко так рассыпаться потихонечку. И когда каждые 5 минут тебе в лицо вода постоянно, ну это бог с ним, вода-то, а вот эти удары и что-то еще, это уже, да. Овация лучшим рыболовом 2012 года!